Жители фавел, живущие в ужасных условиях, обладают иммунитетом к большинству вирусных инфекций. Именно поэтому Блэквуд проводит свои эксперименты здесь, в Бразилии. Мы должны освободить фавелы и уничтожить противника. Окей, пошли! Мы получаем информацию со спутника о многочисленных отрядах Блэквуд в вашем секторе. Уничтожьте столько врагов, сколько сможете. Стрелок готов! Стрелок убит! Можно идти! Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Стрелок нейтрализован! Вперед! Снял стрелка! Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Идем дальше! Враг убит! Можно идти! Впереди Джаггернаут. Уничтожьте его. Садитесь в вертолет. Убил стрелка! Снял снайпера! Вперед! У вас 20 секунд. Шевелитесь, бойцы. Вы хорошо постарались, но это еще не все. Ждите дальнейших инструкций. Назад в зону эвакуации. Стрелок убит! Пошли, пошли! Стрелок мертв! Идем дальше! Стрелок нейтрализован! Стрелок Корпорация готов! Блэквуд держит этот сектор под контролем. Постарайтесь ослабить наших врагов. Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки Снял воскрешены. стрелка! Продолжаем движение! Снайпер нейтрализован! Стрелок убит! Пошли! Осторожно, граната! Стрелок убит! Повторяю, стрелок убит! Снайпер убит! Повторяю, снайпер убит! Снял снайпера! Граната пошла!
Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Стрелок убит! Пошли, пошли! Стрелок убит! Реализован! Вперед! Кидаю гранату! Стрелок убит! Пошли, пошли! Стрелок мертв! Идем дальше! Можно идти! Снайпер готов! Пошли! Я убил стрелка! Стрелок готов! Стрелок убит! Повторяю, стрелок убит! Снял снайпера! Патроны, здоровье и броня восстановлены. Игроки воскрешены. Убит! Повторяется, стрелок убит! Снайпер нейтрализован! Снял стрелка! Продолжаем движение! Стрелок готов! Снайперу конец! Стрелок убит! Пошли, пошли! Стрелок нейтрализован! Снял стрелка! Продолжаем движение! Достигнута контрольная точка. Боезапас пополнен. Можно идти! Снял снайпера! Граната! Кидаю гранату! Снайперу конец! Стрелок убит! Повторяю, стрелок
Вы потревожили осиное гнездо. Пора уходить. Снял Вертолет стрелка. уже ждет. Продолжает снайпер нейтрализован. Снайпер готов. Пошли. У вас 20 секунд. Шевелитесь, бойцы. Отлично сработано. Приготовиться к эвакуации.